Вот я весь вот этот сорт, P2 в частности, весь откопала аккуратненько, поместила в раствор циркона. Вот. И сейчас буду освобождать от земли аккуратненько, чтобы не повредить корневую. Вот такая у нас уже корневая. Это сколько ей? Сегодня 13 марта. Взошли они у меня, по-моему, 3 марта. Да, 10 дней. Вот. 10 дней у нас уже 2 листочка и 2 еще лезут настоящие. Сейчас мы их пикируем. Хочу вот этих богатырей, это сорт богатырей, поэтому так их называю, перевалить в больший объем. Мне не нравится, что у них вот тут голо, высокие сильно, я хочу их заглубить. А во-вторых, если посмотреть корневую, то у него корешки уже вылезают. Конечно, он еще не заполнен, весь ком не заполнен, но корешок вылез, значит ему уже тесновато, хочу ему сделать подлиннее емкость. И хочу в такие же ячейки, у меня есть поменьше, где она, вот сюда, посадить сейчас, пикировать баклажанчик, у которого начинается 3-й листок. Вот эти 3, так, наверное, ну посмотрю тут.
Следующую бери. Я пришла. Что ты хочешь делать? Наклеить на себя наклеечку, как у них. Ладно, Вот таких. хорошо.